Сәлеметсіздер, құрметті тіл үйренушілер. Сегодня мы поговорим о пространственных падежах казахского языка. Это жатты септік, шығыс септік и барыс септік. В этих трех падежах есть много общего. Попробуем разобраться. Они все указывают на расположение предмета относительно чего-либо. Допустим, расположение человека относительно работы. Например, Марат – это человек, а работа будет в разных падежах в зависимости от того, что Марат будет делать относительно работы. Марат идет с работы. Марат жұмыстан келе жатыр. Здесь слово жұмыстан стоит в исходном падеже. Марат жұмыста. Марат қайда? Марат находится на работе. Жұмыста. Жатты септік. Марат жұмысқа барады. Это барыс септік. Куда идет Марат? На работу. Жұмысқа. Ну а теперь давайте попробуем вспомнить жатты септік и шығыс септік. Жатты септік отвечает на вопрос қайда, где, кімде, у кого, неде, в чем, на чем. Вопрос қашан, когда, уточняет нахождение предмета только во времени. Например, қыста, зимой. 25 қыркүйекте, 25 сентября. На вопрос нешеде во сколько мы можем тоже ответить при помощи окончания жатты септік. Например, сағат 5-те, в 5 часов. Сағат 10-да, в 10 часов. И, наконец, можете запомнить следующее. Жату – это лежать. Жатыс – это лежание. А жатты септік – это местный падеж, который указывает на местонахождение предмета. Шығыс септік – исходный падеж. Это слово происходит от слова шығу – выходить. Шығыс – это исход, выход, расход. А шығыс септік – это исходный падеж. То есть из чего выходит, исходит действие. Например, из школы, мектептен, из дома. Шығыс септік еще отвечает на вопрос қашаннан, с какого времени. Например, жаздан, с лета. 25 қаңтардан, с 25 января. Окончание дан, ден, тан, тен, нан, нен, они как бы заменяют русские предлоги от, с, из и у. Например, возьми у врача. Дәрігерден ал. Выходи из дома. Үйден шық. Барыс септік – дательно-направительный падеж. Алматыға кетті. Уехал в Алматы. Үстелге қой. Ставь на стол. Бізге кел. Приходи к нам. Это был общий обзор пространственных падежей. А теперь остановимся на барыс септік. Итак, разберем
Барыс септік. Как я уже говорила, барыс септік – это от слова бару – идти, направление действия. Существительные в дательно-направительном падеже отвечают на вопрос кімге, кому, неге, чему, не үшін, зачем, қайда, қай жерге, куда. Барыс септік применяется вместо русских предлогов на, в, к, за и союза чтобы и иногда до. Чтобы понять все это, мы давайте разберем этот падеж. Окончание барыс септік ға, ге, қа, ке, на, не, а, е. Рассмотрим эти окончания по отдельности. Га, ге и ка, ке присоединяются к словам напрямую. Мысалы, поездға билет алу. Купить билет на поезд. Поездға. Үйге кел. Приходи домой. Үйге. Бастыққа айт. Скажи начальнику. Бастыққа. Мектепке бар. Иди в школу. Мектепке. Окончание на не следует после притяжательных окончаний третьего лица с, Мысалы, күйеуіне, к ее мужу. Баласына, к его ребенку. А окончание а и е следует после притяжательных окончаний первого лица м. Мысалы, балама айт, моему ребенку скажи. Анама бер, дай моей маме. Әжеме көрсет, покажи моей бабушке. И после притяжательных окончаний второго лица н. Во множественном и в единственном числе присоединяются окончания а, е. Мысалы, балаңа айт, скажи своему ребенку, то есть обращаются на ты. Әжеңе бер, дай бабушке, твоей бабушке, то есть әжең – это твоя бабушка, әжеңе – твоей бабушке. Досыма – моему другу. Достарыңа – твоим друзьям. Что обозначает барыс септік? Отвечу на этот вопрос. Первое. Направление действия. Мысалы, Алматыға кетті. Уехал в Алмату. Ол досына нөмірін берді. Он дал другу номер. Второе. Цель действия. Ол қалаға жұмыс істеуге кетті. Здесь цель жұмыс істеуге. Он уехал в город, чтобы работать. Следующий пример. Мен дүкенге нан алуға бардым. Я ходила в магазин, чтобы купить хлеб или за хлебом. Нан алуға. Цель. Третье.
какому сроку совершается действие? Онға дейін үйге кел. Приходи домой до 10. Келесі айға дейін сақта. Сохрани до следующего месяца. 4. На какой-то срок. Ол бір айға демалыс алды. Он взял отпуск на 1 месяц. Сроком на 1 месяц. Бір айға. И 5. Какое-либо внимание или обращение к предмету или человеку. Мысалы, ол Маратқа қарады. Он посмотрел на Марата. Посмотрел, обратил внимание. То есть действие, взгляд направлен на Марата. Поэтому Маратқа. Или же Марат анасына айтты. Марат маме сказал. Кому сказал Марат? Маме. Анасына. С это притяжательное окончание. Мама Марата получается. Не моя мама, не ваша мама, а мама Марата. Поэтому третье лицо. Анасына айтты. На это барыс септік. На этом закончим обзор пространственных падежей. Ждите следующего урока. Запоминайте и тренируйтесь.